Всем добрый вечер, друзья мои. Я хочу вам подарить ритуал, исполняющий желание. Работает очень быстро, очень надежно, но только при одном случае, если вы уже наметили это желание, то есть у вас уже есть, вы к этому уже двигаетесь, но вот что-то мешает, что-то не дает этому желанию получаться. Ну, например, если вы хотите определенную сумму денег, и у вас есть возможность их заработать, скажем, у вас магазин, и клиентская база вашего магазина позволяет это сделать. Но у вас так получается, что то эти деньги приходят с трудом, то они уходят на какие-то непонятные расходы, то люди как-то стали меньше захаживать и так далее. В общем, непонятно, как, почему это происходит. То есть то желание, которое может сбыться, то желание, которое вполне вам по силу, но оно оттягивается далеко, ну, то есть долго длится. Тем более люди, которые имеют дело с работой на дому, может быть, стрижка собак, может быть, уход за ногтями, может быть, парикмахеры и прочее, прочее. То есть вы меня поняли. Люди, которые получают зарплату стабильную, они могут рассчитывать на премии, они могут рассчитывать на какие-то помощи со стороны. Кроме того, здесь не только денежные желания можно. Можно попросить что-либо получить. Если вы попросите, чтобы такой-то человек к вам пришел, это совершенно не то. Вам нужно попросить получить. Ну, например, желание написать. Хочу провести отпуск, скажем, в Африке. Я не знаю. Что могло бы быть, вот есть к этому все ведет к этому, но вот в последнее время не получается, или деньги невозможно отложить, или препятствия есть. Ваше желание, то, что вы хотите, чтобы сбылось, чтобы вам дали. Или, например, вы в очереди стоите за квартирой, и у вас не получается получить квартиру, оттягивается. Либо у вас есть сбережения, да, вы хотите, чтобы случай подвернулся, и вы могли жить в собственном доме. Ну, предположим, вы хотите взять там большой кредит, чтобы у вас получилось, чтобы вы могли взять. Хотя я не сторонник вообще кредитов и долгов, но в любом случае бывают моменты, когда нужно, необходимо. И так далее, и так далее. Чтобы то, что должно получиться, вот есть к этому, все к этому ведет, но мешает. Это ускорит, и это поможет вам получить быстрее. Этот ритуал желательно сделать после 6 вечера, то есть не днем. Ткань должна быть черная. Если нет у вас черной ткани, пускай будет красная. Красная или черная, предпочтительнее черная, потому что в этом обряде черный цвет очень быстро приводит желаемое. Значит, вам нужно 3 восковые свечи. Вы будете их зажигать по мере того, как читаете. Вам нужно определенную сумму выделить. Если вы хотите попросить дом, и у вас все ведет к дому, и пока никак не идет, например, вы хотите найти дом подешевле, или чтобы такой момент, что человек срочно хочет продать свой дом, да, и он вам уступит в цене и так далее. Вам дом нужен, но рассчитывайте за дом, сколько там вы расплатитесь с этими силами, если они вам дом дадут. Предположим, если вам нужны крупные такие мечты, чтобы оно сбылось, скажем так, за дом где-то 1010 или 5 хотя бы положите в сундук. За денежную сумму какую-то положите, можно меньше. То есть вы сами, вам придет это, сколько нужно вам для откупа. Вот эти деньги, которые я положу в сундук вместе с бумагой, и сейчас вам объясню, это все потом я должна буду оставлять не на перекрестке, а где-нибудь в таком месте, где заберут. Например, внизу, вы спускаетесь по лифту, выходите, перед выходом положите и скажите: откупаюсь, отдаю откуп. Кто заберет, ему принадлежит. Все, и уходите. Тот человек, который увидит, подберет эти деньги, все, вы откупились, вы отдали этому человеку. Или отдали
скажем, ну, нищему не рекомендую. Отдали ребенку на конфеты, оставили там какой-нибудь старушке, увидели, что у нее там сдачи не хватает. В любом случае, как только ваше желание сбылось, вы должны эти деньги где-то оставить, а свиток сжечь. Это работает настолько хорошо, но нужно сделать все правильно. Вам нужна определенная сумма, которую вы согласны отдать за это желание. Вы уже откупаетесь заранее, вы уже даете, вы платите за это желание. Осталось потом это оставить где-нибудь. Бумага совершенно чистая должна быть, без ничего. Ни в клетку, ничего. Найдите, там есть для вот этих записных этих книжечек, не знаю, что там еще, как называется, для записи. Такие продаются, найдете, это не сложно в наше время. Красные чернила, то есть красная ручка. И вот красная лента. Можете взять шерстяную нить. Ну, желательно красную ленту. Если найдете, будет хорошо. 3 восковые свечи, сундук, который вы не должны открыть, пока все не получится. Откройте, считайте, что ритуал не получился. Там концентрируется определенная сила. Еще один момент. В сундуке не должно быть зеркала, ничего не должно быть. Сундук должен быть закрытый. Любой сундучок. Ну, можете и шкатулку, в принципе, за сундук сойдет. Но там не должно быть ничего. То есть ни зеркал, ни каких-то украшений. Совершенно пространство должно быть пустое и чистое. Итак, положим сюда эти деньги и начнем. Пришли ко мне 3 древние колдуни. Одна мне вопрос задавала. Зажигаем одну свечу. Вторая ответ с меня получала. Вторую свечу. А третье желание исполняла. Третью свечу. Красными чернилами пишу свое желание. Например. Я просто вам показываю, как должно быть. Естественно, у вас будет совершенно как бы по-другому. Вы должны это говорить, делать, не прерываясь, не отвлекаясь. Это я просто вам объясню. Красными чернилами пишу свое желание. Ну, например, давайте напишем 100 000 рублей. Напишите четко и ясно. Даже если вы дом хотите, какой дом, сколько этажей и так далее. Все это пишите. Красной лентой свиток обвяжу. Что написала, то получу. Огонь горит, сила древняя зрит, дух 3 колдуней мне в помощь и подмога, что написала, закрыла в сундук и получу до срока. Плохо видно просто. Пришли ко мне 3 древние колдуни. Одна мне вопрос задавала, второй ответ с меня получала, а третье желание исполняла. И откуп получила свой. Да сбудется. Как правда то, что воск тает от огня жгучего, так правда то, что сбудется желание мое от колдовства могучего. Да будет так. Это 3 раза читать. Как правда то, что воск тает от огня жгучего, так правда то, что сбудется желание мое от колдовства могучего. Да будет так.
Как правда то, что воск тает от огня жгучего, так правда то, что сбудется желание мое от колдовства могучего. Да будет так. Итак, через некоторое время, смотря что вы попросили, если вы попросили что-то крупное, может пройти неделя, месяц с чем-то. Если вы попросили денежную сумму, и она подъемная для вас, может пройти, несколько дней, тоже неделя может быть. Как только вы получили, открывайте сундук, свиток сжигайте, пепел можно просто выкинуть, сожгите вместе с лентой, ничего не должно остаться. А деньги положите, как я вам сказала, отдайте откуп, потому что за ваше желание вы должны расплатиться, вы должны заплатить. Но сделайте это тогда, когда ваше желание точно сбудется, вы пойдете, купите дом, уже будете переезжать, либо получите деньги уже на руки или на карту, и уже вы будете 100% знать, что они к вам пришли, они ваши уже. Вот тогда это сделайте. Если вы только собираетесь, и у вас уже получается, на радостях не вытаскивайте. Ничего не будет, если оно пролежит дольше. Это не страшно. Это не к спеху. Главное, вы получите то, что вы попросили, а дальше уже сделайте, как я вам сказала. Если сделаете правильно, очень рабочий ритуал. Всем удачи.